Жил на свете крестьянин. У него были жена и дочь. Однажды пришел к ним на смотрины молодой парень со своим дружком. Поставили им доброе угощение, курицу да пироги. А хозяин даже послал дочку в погреб за вином. Девушка спустилась в погреб и стала приглядываться, какая бочка больше всех. Отец велел ей нацедить вина из самой большой бочки. Пока она выбирала бочку, вдруг приметила бревно, прислоненное к стене погреба. Как увидела его девушка, так и призадумалась. Вот, дескать, пришли к ней свататься. Выйдет она теперь замуж, будет у нее сынок. Она купит ему на ярмарке полушубочек, а мальчик невзначай заберется в погреб. Станет там прыгать возле бревна, бревно свалится, убьет мальчика, и кому же тогда останется полушубочек? Как подумала об этом девушка, такое ее отчаяние взяло, что села она на приступочку и заплакала. А в доме ждали ее и никак дождаться не могли. Тогда отец послал в погреб жену. «Мать, поди посмотри, куда девочка наша запропастилась. Что это она там возится так долго в погребе? Может, вино у нее вытекло, и она не смеет подняться наверх?» Спустилась хозяйка в погреб и увидела. Сидит дочка на приступочке, плачет. «Да что с тобой сталося, доченька? Что ты так горько плачешь?» «А как же, матушка, не плакать, когда мне вся будущая жизнь представилась?» И она рассказала матери о том, что ей представилось. А та, как услыхала о полушубочке, да о внучонке, да о том, как он в погреб проберется, да возле бревна прыгать станет, да как этим бревном убьется. Как услыхала мать, так и села рядом с дочкой и тоже заплакала. А хозяин сидит с гостями в горнице и никак вина не дождется. Рассердился, разгневался, даже браниться стал. «Эх, разини, видно, все вино вылили. Пойду-ка сам погляжу, куда они там запропастились». Спустился он в погреб и видит, сидят обе, старая и молодая. Слезы льют в 3 ручья, а бочки целы, вином полны. Никак не может хозяин в толк взять, что это с ними случилось. «Будет вам реветь-то, говорите, что приключилось». А они сквозь слезы: «Ой, отец, да как же нам не плакать, не рыдать, коли такая печальная дума нам в голову запала?» И поведали они ему обо всем. И так они растравили его душу, что он присел на приступочку рядышком и в один голос с ними заплакал. Ждал жених, дождаться не мог. Поднялся и пошел за хозяевами в погреб. Пришел, глядит, все 3 плачут, заливаются, один другого пуще. Смотрит жених и никак не поймет, чего же они так горько плачут. Спросил их, они ему все рассказали. Тут жених как покатится со смеху, даже бочки и те ходуном заходили. «Ну, — сказал жених, — таких чудаков я еще не видывал. Пусть уж лучше судьба решит, жениться мне или не жениться. Я сейчас же отправлюсь в путь и буду странствовать до тех пор, пока не встречу еще 3 таких же чудаков, как вы. Не встречу, так не обессудьте. А ежели встречу, то вернусь и возьму в жены вашу дочь,
Уж как судьба покажет. И пустился в путь. А невесту да родителей ее оставил в погребе. Дескать, пусть уж наплачутся в волю. Только парень прошел 7 стран, как увидал там человека, занятого странным делом. Перед ним на земле лежали грудой орехи, и он пытался эти орехи забросить вилами на чердак. Парень подошел к человеку поближе и спросил: «Хозяин, что это вы надумали с орехами делать?» «Да я тут покоя не знаю», — ответил ему человек. «Вот уже полгода тружусь. Все кидаю и кидаю эти орехи и никак не заброшу на чердак. Хоть я и бедный человек, но готов 100 форинтов дать тому, кто эти орехи перебросит на чердак». «Ладно, я это сделаю», — сказал парень. Он взял меру и за полчаса перетаскал на чердак все орехи. Получил тут же 100 форинтов и пошел дальше. «Да», — подумал парень про себя, — «одного чудака я уже встретил». Шел, и опять повстречался ему человек. Смотрел на него парень и никак не мог уразуметь, что тот делает. В руках незнакомец держал корыто, и с ним то вбегал в домик, то выбегал обратно. А в домике, чудно даже, не было окон, а вместо двери зияла дыра. Подошел парень, поздоровался и спросил: «Добрый день, земляк! Над чем это ты трудишься?» «Да вот, парень, весной уже год будет, как я построил этот дом, и не знаю, отчего это в нем так темно. Гляжу, в других домах светло, а хозяева никакого труда к этому не прикладывают. Я же, как построил свой дом, так с тех пор корытом все таскаю и таскаю свет в него. Вот и сейчас, сам видишь, маюсь. 100 форентинов дам тому, кто сделает дом мой светлым». «Ну, это дело по моим силам», — сказал парень. Он взял топор, прорубил 2 окна, и в доме сразу стало светло. Парень получил 100 форентинов и пошел дальше. «Да», — подумал он, — «вот и второй чудак». Шел парень и вдруг видит, какая-то женщина силком запихивает цыплят под наседку. Парень окликнул ее: «Хозяюшка, что это ты делаешь?» «Да вот хочу цыплят посадить под наседку», — ответила женщина. «Боюсь, что они разбегутся по сторонам, и коршун их схватит. А никак толку не добьюсь. Посажу под одно крыло, а они из-под другого вылезают. 100 форентинов готова дать тому, кто научит меня, что с ними делать». Парень сказал: «Ладно, я научу вас. Не тревожьтесь и не беспокойтесь. И никогда силком цыплят под курицу не подсовывайте. Только наседка завидит коршуна, она сама спрячет цыплят под крылья». Хозяйка обрадовалась доброму совету и сразу же отдала парню 100 форентинов. Парень тоже обрадовался и пошел обратно. Про себя же подумал: «Ну вот, я и нашел 3 чудаков». Он вернулся домой и тут же обручился с девушкой, и через 2 недели они сыграли свадьбу. А больше о них я ничего не слыхал, разве только то, что у них родился сын. Купили они ему полушубочек,
а бревном его не придавило. И по сей день они живут, ежели не померли. В некотором царстве жил-был купец. 12 лет он жил в супружестве и прижил только одну дочь, Василису Прекрасную. Когда мать скончалась, девочке было 8 лет. Умирая, купчиха призвала к себе дочку, вынула из-под одеяла куклу, отдала ей и сказала: «Слушай, Василисушка, помни и исполни последние мои слова. Я умираю и вместе с родительским благословением оставляю тебе вот эту куклу. Береги ее, всегда при себе носи и никому не показывай. А когда приключится тебе какое горе, дай ей поесть и спроси у нее совета. Покушает она и скажет тебе, чем помочь несчастью». Затем мать поцеловала дочку и померла. После смерти жены купец потужил как следовало, а потом стал думать, как бы опять жениться. Он был человек хороший, за невестами дела не стало, но больше всех по нраву пришлась ему одна вдовушка. Она уже была в летах, имела своих 2 дочерей, почти однолеток Василисе, стала быть и хозяйка, и мать опытная. Купец женился на вдовушке, но обманулся и не нашел в ней доброй матери для своей Василисы. Василиса была первая на все село красавица. Мачеха и сестры завидовали ее красоте, мучили ее всевозможными работами. Чтобы она от трудов похудела, а от ветру и солнца почернела, совсем житья не было. Василиса все переносила безропотно, и с каждым днем все хорошела и полнела. А между тем мачеха с дочками своими худела и дурнела от злости, несмотря на то, что они всегда сидели, сложа руки, как барыни. Как же это так делалось? Василисе помогала ее куколка. Без этого где бы девочке сладить со своей работою? Зато Василиса сама, бывало, не съест, а уж куколке оставит самый лакомый кусочек. И вечером, как все улягутся, она запрется в чуланчике, где жила, и почивает ее, приговаривая: «Ну, куколка, покушай, моего горя послушай. Живу я в доме у батюшки, не вижу себе никакой радости. Злая мачеха гонит меня с белого света. Научи ты меня, как мне быть и жить, и что делать». Куколка покушает, да потом и дает ей советы, и утешает в горе, а на утро всякую работу справляет за Василису. Та только отдыхает в холодочке, да рвет цветочки. А у нее уж и гряды выполоты, и капуста полита, и вода наношена, и печь вытоплена. Куколка еще укажет Василисе и травку от загару. Хорошо было жить ей с куколкой. Прошло несколько лет, Василиса выросла и стала невестой. Все женихи в городе сватаются к Василисе. На дочерей мачехи никто и не посмотрит. Мачеха злится пуще прежнего и всем женихам отвечает: «Не выдам меньшей прежде старших». А проводя женихов, побоями вымещает зло на Василисе. Вот однажды купцу понадобилось уехать из дому на долгое время по торговым делам. Мачеха и перешла на житье в другой дом,
а возле этого дома был дремучий лес. А в лесу на поляне стояла избушка, а в избушке жила Баба-Яга. Никого она к себе не подпускала и ела людей, как цыплят. Перебравшись на новоселье, купчиха то и дело посылала зачем-нибудь в лес ненавистную ей Василису. Но эта завсегда возвращалась домой благополучно. Куколка указывала ей дорогу и не подпускала к избушке Бабы-Яги. Пришла осень. Мачеха раздала всем 3 девушкам вечерние работы. Одну заставила кружево плести, другую чулки вязать, а Василисе прясть, и всем по урокам. Погасила огонь во всем доме, оставила одну свечку там, где работали девушки, и сама легла спать. Девушки работали. Вот нагорела на свечке, одна из мачехиных дочерей взяла щипцы, чтобы поправить светильню, да вместо того, по приказу матери, как будто нечаянно, и потушила свечку. «Что теперь нам делать?» — говорили девушки. «Огня нет в целом доме, а уроки наши не кончены. Надо сбегать за огнем к Бабе-Яге». «Мне от булавок светло», — сказала та, что плела кружево. «Я не пойду». «И я не пойду», — сказала та, что вязала чулок. «Мне от спиц светло». «Тебе за огнем идти!» — закричали обе. «Ступай к Бабе-Яге!» И вытолкали Василису из горницы. Василиса пошла в свой чуланчик, поставила перед куклою приготовленный ужин и сказала: «На, куколка, покушай, до моего горя послушай. Меня посылают за огнем к Бабе-Яге. Баба-Яга съест меня». Куколка поела, и глаза ее заблестели, как 2 свечки. «Не бойся, Василисушка», — сказала она, — «ступай, куда посылают, только меня держи всегда при себе. При мне ничего не станется с тобой у Бабы-Яги». Василиса собралась, положила куколку свою в карман и, перекрестившись, пошла в дремучий лес. Идет она и дрожит. Вдруг скачет мимо нее всадник, сам белый, одет в белом, конь под ним белый и сбруя на коне белая. А на дворе стало рассветать. Идет она дальше, как скачет другой всадник, сам красный, одет в красном и на красном коне. Стало всходить солнце. Василиса прошла всю ночь и весь день. Только к следующему вечеру вышла на поляну, где стояла избушка Бабы-Яги. Забор вокруг избы из человеческих костей. На заборе торчат черепа людские с глазами. Вместо столбов у ворот ноги человечьи. Вместо запоров руки. Вместо замка рот с острыми зубами. Василиса обомлела от ужаса и стала как вкопанная. Вдруг едет опять всадник, сам черный, одет во всем черном и на черном коне. Подскакал к воротам Бабы-Яги и исчез, как сквозь землю провалился. Настала ночь. Но темнота продолжалась недолго. У всех черепов на заборе засветились глаза, и на всей поляне стало светло. Василиса дрожала от страха, но, не зная, куда бежать, оставалась на месте. Скоро послышался в лесу страшный шум. Деревья трещали, сухие листья хрустели. Выехала из лесу Баба-Яга. В ступе едет,
пестом погоняет, помелом след заметает. Подъехала к воротам, остановилась и, обнюхав вокруг себя, закричала: «Фу-фу! Русским духом пахнет! Кто здесь?» Василиса подошла к старухе со страхом и низко поклонилась, сказала: «Это я, бабушка. Мачехины дочери прислали меня за огнем к тебе». «Хорошо», — сказала Баба-Яга, — «знаю я их. Поживи ты, наперед да поработай у меня, тогда и дам тебе огня. А коли нет, так я тебя съем». Потом обратилась к воротам и воскликнула: «Эй, запоры мои крепкие, отомкнитесь! Ворота мои широкие, отворитесь!» Ворота отворились, а Баба-Яга въехала, посвистывая. За нею вошла Василиса, а потом опять все заперлось. Войдя в горницу, Баба-Яга растянулась и говорит Василисе: «Подавай-ка сюда, что там есть в печи, я есть хочу». Василиса зажгла лучину от 3 черепов, что на заборе, и начала таскать из печи да подавать Яге кушанье. А кушанье настряпано было на человек 10. Из погреба принесла она квасу, меду, пива и вина. Все съела, все выпила старуха. Василисе оставила только щец немножко, краешку хлеба да кусочек поросятины. Стала Баба-Яга спать ложиться и говорит: «Когда завтра я уеду, ты смотри, двор вычисти, избу вымети, обед состряпай, белье приготовь. Да пойди в закрома, возьми четверть пшеницы и очисти ее от чернушки. Да чтоб все было сделано, а не то съем тебя». После того наказу Баба-Яга захрапела, а Василиса поставила старухи на объедки перед куклою, залилась слезами и говорит: «На, куколка, покушай, моего горя послушай. Тяжелую дала мне Баба-Яга работу и грозится съесть меня, коли всего не исполню. Помоги мне». Кукла ответила: «Не бойся, Василиса прекрасная, поужинай, помолись да спать ложись. Утро вечера мудреней». Ранешенько проснулась Василиса, а Баба-Яга уже встала, выглянула в окно, у черепов глаза потухают. Вот мелькнул белый всадник, и совсем рассвело. Баба-Яга вышла во двор, свистнула, перед ней явилась ступа с пестом и помелом. Промелькнул красный всадник, взошло солнце. Баба-Яга села в ступу и выехала со двора. Пестом погоняет, помелом след заметает. Осталась Василиса одна, осмотрела дом Бабы-Яги, подивилась изобилию во всем и остановилась в раздумье, за какую работу ей прежде всего приняться. Глядит, а вся работа уже сделана. Куколка выбирала из пшеницы последние зерна чернушки. «Ах ты, избавительница моя!» — сказала Василиса куколке. «Ты от беды меня спасла. Тебе осталось только обед состряпать», — отвечала куколка, влезая в карман Василисы. «Состряпай с Богом, да и отдыхай на здоровье». К вечеру Василиса собрала на стол и ждет Бабу-Ягу. Начало смеркаться, мелькнул за воротами черный всадник, и совсем стемнело.
только светились глаза у черепов. Затрещали деревья, захрустели листья, едет Баба-Яга. Василиса встретила ее. «Все ли сделано?» — спрашивает Баба-Яга. «Изволь посмотреть сама, бабушка», — молвила Василиса. Баба-Яга все осмотрела, подосадовала, что не за что рассердиться, и сказала: «Ну, хорошо». Потом крикнула: «Верные мои слуги, сердечные други, смелите мою пшеницу». Явились 3 пары рук, схватили пшеницу и унесли вон из глаз. Баба-Яга наелась, стала ложиться и опять дала приказ Василисе: «Завтра сделай то же, что и нынче, да сверх того возьми из амбара мак, да очисти его от земли по зернышку. Видишь, кто-то по злобе земли в него намешал». Сказала старуха, повернулась к стене и захрапела, а Василиса принялась кормить свою куколку. Куколка поела и сказала ей по-вчерашнему: «Молись Богу, да ложись спать. Утро вечера мудренее. Все будет сделано, Василисушка». Наутро Баба-Яга опять уехала в ступе со двора, а Василиса с куколкой всю работу тотчас исправили. Старуха воротилась, оглядела все и крикнула: «Верные мои слуги, сердечные други, выжмите из маку масло». Явились 3 пары рук, схватили мак и унесли из глаз. Баба-Яга села обедать, она ест, а Василиса стоя молчит. «Что ж ты ничего не говоришь со мною?» — сказала Баба-Яга. «Стоишь, как немая». «Не смелая», — отвечает Василиса. «А если позволишь, то мне хотелось бы спросить тебя кое о чем». «Спрашивай, только не всякий вопрос к добру ведет. Много будешь знать, скоро состаришься». «Я хочу спросить тебя, бабушка, только о том, что видела. Когда я шла к тебе, меня обогнал всадник на белом коне, сам белый и в белой одежде. Кто он такой?» «Это день мой ясный», — отвечала Баба-Яга. «Потом обогнал меня другой всадник на красном коне, сам красный и весь в красном одет. Это кто такой?» «Это мое солнышко красное», — отвечала Баба-Яга. «А что значит черный всадник, который обогнал меня у самых твоих ворот, бабушка?» «Это ночь моя темная, все мои слуги верные». Василиса вспомнила о 3 парах рук и молчала. «Что ты еще не спрашиваешь?» — молвила Баба-Яга. «Будет с меня и этого. Сама же ты, бабушка, сказала, что много узнаешь, состаришься». «Хорошо», — сказала Баба-Яга, «что ты спрашиваешь только о том, что видела за двором, а не во дворе. Я не люблю, чтобы у меня ссор из избы выносили, а слишком любопытных ем. Теперь я тебя спрошу, как успеваешь ты исполнять работу, которую я задаю тебе?» «Мне помогает благословение моей матери», — отвечала Василиса. «Так вот что, убирайся же ты от меня, благословенная дочка. Не нужно мне благословенных». Вытащила она Василису из горницы и вытолкала за ворота, сняла с забора один череп с горящими глазами и, наткнув на палку, отдала ей и сказала:
Вот тебе огонь для мачехиных дочек. Возьми его, они ведь тебя за этим сюда и прислали. Бегом пустилась домой Василиса при свете черепа, который погас только с наступлением утра. И, наконец, к вечеру другого дня добралась до своего дома. Подходя к воротам, она хотела было бросить череп. Верно, дома, думает себе, уж в огне больше не нуждаются. Но вдруг послышался глухой голос из черепа. «Не бросай меня, неси к мачехе». Она взглянула на дом мачехи и, не видя ни в одном окне огонька, решила туда идти с черепом. Впервые встретили ее ласково и рассказали, что с той поры, как она ушла, у них не было в доме огня. Сами высечь никак не могли. А который огонь приносили от соседей, тот погасал, как только входили с ним в горницу. «Авось твой огонь будет держаться», — сказала мачеха. Внесли череп в горницу, а глаза из черепа так и глядят на мачеху и ее дочерей, так и жгут. Те было прятаться, но куда ни бросятся, глаза всюду за ними так и следят. К утру совсем сожгло их в уголь. Одной Василисы не тронула. Поутру Василиса зарыла череп в землю, заперла дом на замок, пошла в город и попросилась на житье к одной безродной старушке. Живет себе и поджидает отца. Вот как-то говорит она старушке: «Скучно мне сидеть без дела, бабушка. Сходи, купи мне льну самого лучшего, я хоть прясть буду». Старушка купила льну хорошего. Василиса села за дело. Работа так и горит у нее, и пряжа выходит ровная да тонкая, как волосок. Набралось пряжи много, пора бы и за ткань приниматься. Да таких гребней не найдут, чтоб годились на Василисину пряжу. Никто не берется и сделать-то. Василиса стала просить свою куколку, та и говорит: «Принеси-ка мне какое-нибудь старое бердо, да старый челнок, да лошадиные гривы, а я все тебе смастерю». Василиса добыла все, что надо, и легла спать, а кукла за ночь приготовила славный стан. К концу зимы и полотно выткано, да такое тонкое, что сквозь иглу вместо нитки продеть можно. Весною полотно выбелили, и Василиса говорит старухе: «Продай, бабушка, это полотно, а деньги возьми себе». Старуха взглянула на товар и ахнула. «Нет, дитятка, такого полотна, кроме царя, носить некому. Понесу во дворец». Пошла старуха к царским палатам, да все мимо окон похаживает. Царь увидал и спросил: «Что тебе, старушка, надобно?» «Ваше царское величество», — отвечает старуха, — «я принесла диковинный товар. Никому, кроме тебя, показывать не хочу». Царь приказал спустить к себе старуху, и, как увидел полотно, удивился. «Что ты хочешь за него?» — спросил царь. «Ему цены нет, царь-батюшка, я тебе в дар его принесла». Поблагодарил царь и отпустил старуху с подарками. Стали царю из тонкого полотна сорочки шить. Вскроили, да нигде не могли найти швеи, которая бы взялась бы их работать. Долго искали. Наконец царь позвал старуху и сказал:
Умела ты напрясть и соткать такое полотно, умей из него и сорочки шить. Не я, государь, пряла и соткала полотно, сказала старуха. Это работа приемыша моего, девушки. Ну так пусть и сошьет она. Воротилась старушка домой и рассказала обо всем Василисе. «Я знала, — говорит ей Василиса, — что эта работа моих рук не минует». Заперлась в свою горницу, принялась за работу, шила она, не покладаючи рук, и скоро дюжина сорочек была готова. Старуха понесла к царю сорочки, а Василиса умылась, причесалась, оделась и села под окном. Сидит себе и ждет, что будет. Видит, на двор к старухе идет царский слуга. Вошел в горницу и говорит: «Царь-государь хочет видеть искусницу, что работала ему сорочки, и наградить ее из своих царских рук». Пошла Василиса и явилась перед очи царские. Как увидел царь Василису прекрасную, так и влюбился в нее без памяти. «Нет, — говорит он, — красавица моя, не расстанусь я с тобою. Ты будешь моею женою». Тут взял царь Василису за белые руки, посадил ее подле себя, а там и свадебку сыграли. Скоро воротился и отец Василисы, порадовался об ее судьбе и остался жить при дочери. Старушку Василиса взяла к себе, а куколку, пока нет жизни своей, всегда носила в кармане.